Теперь Самала Убакирова осматривает то, что осталось от ее съемного жилья. Женщина со своим мужем и маленькой дочкой три года назад сняли эту часть дома у своей матери. О том, что ее соседи любители принять на грудь, стало понятно сразу. Но то, что их образ жизни приведет к таким последствиям, не мог подумать никто. Соседу спасибо, что он стучит и кричит, что вот гори. Ну я проснулась от того, что тут стучит, и сразу вижу уже от этих щелей, которые есть в доме, идет дым от соседей. Ну и все, я схватила ребенка, разбудила мужа, говорю, ну, горим. И выбегаем, а уже в коридоре огонь. И все. И все, вот соседи приутили нас как бы себе, а муж с пожарниками, с соседом здесь были. Пили они, у них были всегда посторонние люди, посторонние люди находились. Ну, как они выпивали, ну, как... Мы боялись как бы сказать что-то им, потому что боишься же. Вызвал пожарный сосед погибшей семьи. По словам парня, он вышел в коридор и увидел полыхающий дом. После того, как огонь удалось ликвидировать, в доме были обнаружены тела пяти человек. Хозяев дома пенсионеров, их дочери, зя, дядя и друга семьи. Площадь возгорания составила 72 квадратных метра. Огонь также уничтожил все надворные постройки. Накануне, то есть 10 мая, 2000, ну, текущего года около 18.00 у них произошло возгорание дивана. Э, в той квартире, в которой были обнаружены э, трупы, они самовольно вынесли этот диван, э, расположив его вблизи надвонных построек э, и э, полив водой, решили, что они этот э, диван потушили. Но вызова противопожарной службы именно по данному факту не было. И также обращения соседей по этому факту не было. Что явилось истинной причиной пожара, будет известно чуть позже. По данному факту в настоящее время идет проверка. Анастасия Дроняк, Юрий Искаков, Акпарат.